Привет, с вами Елена Филиппова, и сегодня в рамках совместного творчества «Песня ветра» от Лавы Скраб мы будем с вами творить вот такую вот рамку свадебную в стиле бохо. Нежная, поблескивает с помощью топпинга. Такая воздушная. Ну что, предлагаю творить. Приступаем. Итак, для рамки у меня есть заготовка от Лавы Скраб, и на нее мы наклеим синтепон и далее обтянем замшей.
цветы более мелкие, листики, кружево рванинка. И нам осталось добавить топпинг, бусины. И будет готова наша рамка. Итак, добавив топпинги, у нас получилась вот такая вот красота.